Давайте поднимемся кременчук и газ. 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 Кремчуская газ. Вот не нравится. У меня по раскладам было. Что вот вода. Опять пошла опасность от воды. Вот прямо в связи с этим. Кремчуская газ. Опасность. Камичушка идет опасность, но оно тут перебивается тем, а это Киевская. Киевская. Да. Киевскому идет большая опасность. Выжрут. Угу. Давайте подаемся. Кременчук, видеть. да, там идет опасность. Ну, давайте сначала Кременчук разберем. Да, По итогу. По итогу, что будет с Кременчуком? Что будет с По итогу, как бы опасность, да, ну, я, нет, сейчас, еще раз, по итогу я не вижу, у меня другое тут, травм, Прям... вот, травм, пациент, я не знаю, Тут идет как бы работа с воздухом, другое уточнила, но это не то, они имели в виду. То есть опасность идет, вода, Менчурская, газ, семь, карта выбор. вода. Опять же, да, из хорошего все-таки, все-таки Паша у меня падает. Это я будет. очень надеюсь, да, по выходу ма ма маленькая. Я очень надеюсь, что она вообще. Как бы не да. Ну, опасность серьезная идет. давайте поднимемся на Киевскую. Выжарок, Киевскую дамбу поднимемся. Ну, потому что они, видите, перевели на да. Киевскую. Опасность для, опасность, для опасность, для опасность для Киевской. Опасность для Киевской. Агрессивно настроенная. Угу. Вообще, Выжгород там, да. будьте предельно внимательны, нехорошие карты падают, тут десятка мечей. Опять же, на всякий случай это карта детей. Потому что там все-таки есть там много и дач. Конечно, да. Это лучше, это лучше было. да, поэтому предельное внимание. Сразу говорю, по итогу, что. Басінки, ставте лайк, донатьте на збройні сили, підтримуйте наші канали, підписуйтесь на наші канали, бо особливо з Что з Київська? Ну прямо серьезно они хотят, знаете. Тут и дроны, тут и ракеты. Дроны как отвлекающий момент ракеты. Ну, да. Карта выбора. Ну, ну, опасность есть, что я могу сказать. Серьезно, есть опасность. Там дамби, да? Да, из хорошего последняя карта выбора. Тут они как-то хитро, видите, тут карта с этим обстрелом надо четко понять, что не просто обстрел. Mm -hmm. Они же понимают, что там. Да, mm -hmm. mm -hmm. мы ее защищаем. Mm -hmm. Очень хитро. Вот если не дать воплотиться этой комбинацией хитрой, да, чем-то там они отвлекают, потом как-то, ну, тяжело мне сказать. А, тогда да, тогда. А так, конечно, нацеленные. Ничего себе. А давайте Канинскую подимся, она же теж впливает на Киев. не делаешь. Ну, тоже опасность идет. Кстати, я смотрела его до да, этого, идет. Ну, тоже серьезная конечно, идет опасность. Угу. Ничего себе. Ну, то давайте уже поднимемся, что середину Днепровскую, бля Каменскую. Ну, все равно они паскуды будут что-то шукать сейчас, так я знаю, это великий масштабный ревноцин. Ну да, у меня стоит, стоит, что у меня башня, к сожалению, висит, она вести длительное время над Украиной и у них желание что-то Там, смотрите, там, допустим, Кремичужскую мы смотрели. То есть они длительное время, ну, является она целью. И да. как вариант, да, если, дай Боже, чтобы ничего с ней не произошло и там все нормально. А то есть она дальше тоже все равно будет являться целью. Также, да. точно так же, как и Киевская. Они же длительное время туда месяц. Да, да. да. Средняя Непровская. Средняя Непровская. Средняя Непровская. Ну что ж такое, тоже целью. Ну... Ну, тут ограниченные. Тоже, видите, смотрите, ну при вас я тусую карты. Средне-Днепровская тоже. тоже самое, то же самое, что-то может сильное лететь. Вот похоже на Киев. Дроны, да, присутствуют. Хитрость. То есть об, обма, обмануть защиту и каким-то образом поразить. Но и, дай Боже, чтобы не получилось. Все-таки здесь есть момент ограниченных возможностей. Ну, якщо так ціляться в Дніпровську, то треба дивитися Дніпрогес, ГЕС, тому що по-любому вони... Ну, вони зараз будуть шукати шляхи любасники, Не думайте, що це за тисяча, яке зараз є якось. Ну то, що це не за Е, Нема таких масштаб масштабних ракет, це коли летить 100 штук на всю Україну і скільки воно влучає, Вони зараз точково пішли, Херсон. Так, да, і от це хуже, коли так. Пан Шаніці на правильно, обявіться. Ты отчикаешь пустить. Это подъемся, не прогресс. Не прогресс. Не прогресс. У нас тут выпадает зачем-то не прогресс. Ну, похожая ситуация, только тут... Ну да, тут опасность идет, но оно... Мягче? Как-то да, как-то больше мне... Тут первая карта такая... Ну идет опасность ей, но как бы цель, что ли, у нее другая. Чтобы она просто не вырабатывала электроэнергию или что-то вот такое. А, то, то можете по подстанции. Вы не помните, что два раза удара, два раза по -энергии. Вот это может быть. А в Києві руйнування чи теж вибить електроенергію? Сейчас в Київ скарбна бали на вами. Можно избежать этого. Ну, хотят они, конечно, но покажу, здесь все-таки идет паш на выходе. Позже давайте будем надеяться, что как раньше, да? Mm -hmm. ну, как раньше. Ну, серьезная опасность идет. Блин, что это такое? Так, рукам всегда, любезненькие, ставьте лайк этому видео, подписывайтесь на мой канал, на канал пани Лены Бюн. Дякую, что выбираете меня, извините, сегодня поведу, пани Лена Бюн. Бога духих. Это Харьковская область. Тетяна питає. Что мы там смотрим? Ого духа, бо загрози, загрозы, які там есть. Опасность воздуха есть. Опять же, детские карты. Я не знаю, что-то связанное с детьми, с курсантами. Ну, я не знаю, с молодежью. Ну, что-то такое подростковым таким возрастом. Ну да, серьезная опасность воздуха есть. Ну, там же лебасники, вы знаете, что там е, да? Люди переживають. Тобто ви бачите, да небезпеку? Ну, є запаси, да. Угу. Любесеньки, я вас дуже прошу, бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Да, зараз подивимося, де щось там значення. Чернігів. Чернігів, загрози, обстріли, що там за ситуація? Сразу есть опасность. Mm -hmm. Россия. Область. Ну, есть Что-то положить там могут либо энергосистемы, либо же то, что сильно горит. Mm -hmm. Чем-то сильно могут. А там на Богодуху у вас выпадали курсанты, да, типа студенты, да? Ну, я не знаю, там карта молодежи, да. Ну, молодых каких-то, молодых, я не знаю. Любезники, вот. кто знает, что там и где, там, и, и сами это я... Это просто я, знаете, я перечисляю, это не значит, что они там, что-то связано с этим. Я просто по сочетанию этих карт пытаюсь, поняли, перечислить все, что может быть. Угу. Что-то с молодежью связано. Угу. Окей. Коротше, да, погнали далі. А, любесенькі, чекаю до вас запитання. Львів, вітає, Львів вітаю тебе. Подивіться, будь ласка. А ну, подивимося легесенько катаклізми, бо наші право, питають українці в Європі, що за катаклізми будуть в Європі? Чи будуть цього літа такі серйозні катаклізми? Зруйнування. Природний мож... катаклізми в Європі. Природний катаклизм в Європі. Так. Ну да, будут. Будут это, скорее всего, во второй, больше во второй, не летом. Ну, как летом? Вторая половина года, скорее всего. Да. Ну, приблизительно тут они. Да, есть опасность такая. Серьезно. С водой что-то связано. Ну, есть. Господи, еще вас пытаюсь. Они, знаете, как говорят, вот там, где периодически оно было, ну, здесь ну, да. же, да, регионы, где-то там какие-то всегда там наводнения, я не знаю, да. землетрясения там, я не знаю. То есть, там, где было, оно уже… Может... Да, оно где-то более, знаете, более сильнее только, можно сказать. Uh -huh. Наприклад, та Етна вибухнула да в Сицилії, бо вони вже чекали і давно. тобто реально зараз прокидатимуться всі вулкани, сейсмічна активність, тому що такий Ну такий час. Питають: Лозова Харківської області. Оля питає. Там тут і сливають інформацію. оттуда течет информация. Угу. Поэтому как только что-то, да, что-то, да. да, сразу, видите, идет опасность. Угу. То есть опасность лозовая есть. Да. Потому что там течет у вас. О, Господи, Дима, подивите, чи відмовиться Иран от від ядерки. Значит, Трамп сейчас каже, всем рассказывает, что он собирается с Ираном про что-то договориться. Типа ніхто цього не очікував, не знає. Я вас питаю, чи домовиться Трамп з Іраном, щоб вони відмовилися від ядерної зброї? Трамп з Трамп з Іраном Іраном Трамп старана. Можно было бы договориться, если бы не Россия. Uh -huh. Вот каким-то образом Россия, я не знаю каким образом, но ну, негативно она вплывает на все. Uh -huh. Ну куда ни Солнце, везде это влияло. А вот все, Наташа пишет: Добрый день, поделитесь, будь ласка, может Рашка застосовать вакуумную бомбу? до чего? От чи проти України не оці маленькі, тому що, пам'ятаєте, були такі каби, як вакуумні бомби? Вони ми, ми колись дивилися з вами. А таку масштабну велику вакуумну бомбу вона примінить по Україні? Ну, поки я не вижу. Мислі є, але я не ну, пока поки как бы момент есть. Угу. Пока не было. Москва, я ще вас маю спитати, Москва хоче розмістити 10 тисяч військових Придністров'ї на кордоні з Одеською областю для підготовки наступу. Чи розмістить вони росіяни своїх військових Придністров'ї? Вот перед вами сделала расклад, и я его еще не выпустила. Опасность такая есть. По итогу не должны. Смотрите, там сейчас идет большая опасность в Молдове. Uh -huh. Там у них, я как понимаю, парламентские выборы. Да. Yeah. И как бы большинство они хотят, чтобы было вот это, ну грубо скажем, пророссийское. Yeah. Для Молдовы идет опять сценарий м, внезапно, да, какого-то, чтобы наступил хаос внезапно за счет молодежи там или еще yeah. чего-то. То есть мы знаем, что много беженцев в Молдове с Украины. Будьте предельно внимательны. То есть Молдова может пойти... Ну, это, знаете, любым путем при, ну, прибрать Россию, Молдову под крыло России таким образом. Угу. Несмотря, а... несмотря на то, что как бы санду, да, президент. Да. Что касается, они понимают, что по воздуху они не перекинут. Там четко показано, Конечно. что их собьют. Значит, как-то значит через Молдову получается правильно Да там часть уже есть в Молдове которые уже заехали по каким-то и они же какую-то раскачивать ситуацию будут и там фальшивые декорации то есть их могут завести смотрите вот по фальшивым как ну снаружи одно внутри другое понимаете а вот та, по-первых, эти могли уже чекать там, мы же не знаем, мы же самое возможно. Да. Но по итогу, смотрите, чтобы прямо так вот этот план проигрался, нет, там ограниченные возможности. А вот это все будет, понимаете, опять же, все будет зависеть в большинстве случаев, какой будет парламент в Молдове. Да. Вот такая. Пока по, по исходу пока я не вижу, что эта цена там и, и не только. Смотрите, там же они у них везде, ну это не страна, это какое то из ада Там не то, что там, знаете, Украина, да? Вот Украина как потенциальный, пощекотать нервы. Там же с кем еще Приднестровье граничит? С Румынией? С кем она граничит? Там смоток не там только Украина, Молдова и Украина все. Ні кем не не, тільки Молдова и Україна. Значить, значит, значить, з Молдовы. Там з кем вона граничит еще? Ні, типа. Тільки... А, От... а і щоб из Молдови загроза була Румунії, типа? Да, да. А, ну конечно, їм би було. Я чомусь думав, був впевнені, що ці сценарії не відбудеться, що вже немає повернення. Але подивіться, про російські сили в Європі скрізь перемагають. По Посмотрите, что <реш> в Польше, кто виграв вибори в Польщі? Да, я как раз хотел бы поговорить, даже думал. И что... там тоже для Польши, понимаете, в конечном итоге что получается? Нет, оно не должно проиграться по-любому. Но опять же, как вариант, да, мы смотрим, пока нам тяжело сказать, но там есть такая, такое развитие событий, что Украина каким-то образом будет помогать Молдове, понимаете? Ну, дай Бог, а вот Польша назвала украинскую Волынь с территориями в другой польской Ну, вот ну, о чем я говорила для сейчас для поляка очень плохой сценарий очень может быть мы мы по любому мы же смотрели с вами тогда помните она я расклад делала на выборы когда действительно они могут как раньше повторение того что дима -то сценария что они могут дойти там половину да взять до реки до какой-то там взять, дойти и того, что Украина может потом, опять же, это как вариант развития событий, Украина будет принимать польских беженцев к себе. Ой, конечно, история, вы бачите, бачка, она история повторяется, бои никто не слушает. Я вообще не понимаю, я же даже я перед этим, ну как это, месяца за три, за четыре делала на Польшу расклад, и там в комментариях писали, что Ви же їх предупреждали. поляки, делайте правильний вибор, делайте правильний вибор. Ну, то не зробили вибор. Окей, любесеньки, дякую, що були з нами. З дивилися прекрасний прямий ефір. Дякую всім, донатити на збройні підтримуйте наші канали.